Добрый день, старший лейтенант Бондарев, ГИБДД Москвы. Александр, ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок. Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки, убежали от тебя. Сейчас еду мыться. Роза Семеновна, я встретил вас, и все былое в отжившем сердце ожило. Я вспомнил время золотое, и сердце стало так тепло. Как поздней осени порой, бывает дни, бывает час, когда повеет вдруг весной, и что-то встрепенется в нас. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой взор, навстречу северной аврой, звездой севера ей. Ну, машину-то мыть будем сегодня? Конечно, будем. Теперь тебя люблю я. Ну, теперь тебя хвалю я. Наконец-то ты грязнули, мой до дыры угодил. Надо, надо умываться по утрам и вечерам. А не чистым трубочистым. Стыд и срам.